Здорово, подписчики. 17 Ой, стой. Ой, Это не Да будем серьезно? вырезать, это оставим. Да, Да, это да, да. просто. Стой. Ох ти, Господи, дай мені сил. Здорово, подписчики. 17-й випуск заїло. Кто у Ми нас досі тут. сегодня? Кто І у нас? сьогодні наша четвірка Кілавра, Вів'єн Морт, Моренуар і Юю. Какие у нас сегодня названия красивые? Будемо надіятися, що пісні теж у нас будуть сьогодні красиві. Погнали. Перший трек Келавра Кроси. А вы знаете, что так наркоманы, да, называют некоторые штуки кроссами? Какие? А я не буду дальше говорить, потому что запикают. Адік, Рибак, Еліс, Асікс, Пума, Кейсвіс. Думаєш, що все так просто ти спробуй пройтись в моїх кросах. Адік, Рибак, Еліс, Асікс, Пума, Кейсвіс. Думаєш, що все так просто ти спробуй пройти. Засинаю головою до мети, прокидаюся і придумую шляхи, як не спалитися і дійти, як не згоріти з 9 до 9. Ага, як нам залишитись всередині дітьми. Человая, такая кочевая композиция хип-хоповская. Вокал чувака где-то отдаленно, что самое смешное, по тембру напоминает Дорна. Крутой минусок. Такое ощущение, блин, даже мне стало даже интересно, кто его делал. Мне понравился трек. Я бы его даже слушал в тачке. Вот. Ні, ну слишком, мені кажеться, чиловий, як ти сказав, такий тин-тин-тин. Ну то якщо б в мене була тачка, може б і слухала, а так би не слухала. І як саундтрек до свого життя не поставила. А балок я ставлю 7. Ну, тому що це неплохо, просто, ну, мене не заділо. Я делаю ставку, что это, наверное, будет самый трек этого выпуска, по моему мнению. Поэтому я поставлю, наверное, 9 я поставлю. И я бы поставил это как саундтрек моей жизни или что-то, блядь. А це якось зв'язано Фільму. з тим, що ти на початку казав про кроси і як їх називають, те, що ти поставив би це до своїх? Не, ты шо, я же врач, ты чё? Ты такое, как скажешь, знаешь, это клевета. Ты сейчас как этот, в Crazy Frog. Так, що ми двигаємо далі, і далі у нас Вів'єн Морт, «Друже мій». Коротше, це, типу, остання пісня Вів'єн Морт в такому складі, які вони є, і потім вони там що-то роблять. Если бы я так каждый раз, когда у меня кто-то уходит или приходит, блядь, говорил, то... То може пісні, блядь, Может, и би песни випускав. выходили, блядь, почаще. Кстати, скоро клипы у меня выйдут. Так нам нужны пісні нові, а не кліпи. Ми кліпи не... А ты там знаешь, что у меня когда выходили? І ми з тобою. Ой, милая какая картинка. З тобою в житті лишився просто час. І як в ньому бути звірі і люди, усі так не схожі на нас. Віки і народи в серце заходили і вийшли в очі. Я бачила все, що я бачила. Це означає, що я зряча. Я ж бачила все, що я бачила. І я знову хочу. Блін, вона ідеально підійшла до будь-якого саундтреку, крім мого життя, тому що в мене не тільки мужика нема, але й друзів. Вот, в чому проблема-то. А так, ну, Ты, вообще... кстати, похожа на эту собаку. На картинку. Такая же классная, красивая и такая разумная. Я не знаю. А ще зряча. Зря его. За полпесни этому посвящено. Возможности видеть. Есть люди, которым нравятся слова, а есть люди, которым нравится смотреть. Вот да. Короче. Ох ты ж, боже мой. Мне кажется, вы можете записать с ней трек. Я люблю слова, а я люблю смотреть. И петь пом-пом-пом-пом-пом-пом. Такий світлий трек. Ну, прям реально світлий. Несмотря на що вот это я дивлюсь, значить я зряча. Ну, Ты где? Чувствую я тебя. Ні, це пісня про незрячих. Ну, ти де? Все в стиле Вивьен Морта, но текст хуже, чем обычно у Вивьен Морта. Ну він же Текст- послідній, вже можна
типу, Да, знаєш. вот знаешь, типа... Та все равно вже все. Блин, ну как-то очень много, даже не рифмы, а просто одних и тех же слов. То есть как-то текст меня вообще не впечатлил. Мы все вчетвером, не сговариваясь, заорали на моменте, типа, очевидного момента, типа там, если я смотрю, то я вижу. Ну, типа, и мы такие, какое, помогите найти Ні, там. ну слушай, а почему Филипп Даша Киркоров може говорити, путешественница. типа, если хочешь идти, иди, а вона не може казати, если я бачу, А я потому что зряча. Киркоров это Киркоров, знаешь, как бы надо понимать, что Киркоров может и кого там, ну, Киркорову можно уже все. Же чувак. О, все, ти пробив цей льот, по якому ми ходили тільки що, примерно. Чего? Он секунду в Советском назад. Союзе. О, ты продолжаешь просто колоть весь лед, который там Я внизу. люблю, да, Филиппа Киркорова. И чувак хорошо поет, красивые песни. Правильно, Что- якщо заривати себе, то ти сразу вообще до ядра землі уже все пробрався, давай. Хорошо, так, на жизнь это я свою не поставлю как фильм. Я вообще не вижу, как я в таком веселом фильме снимаюсь. Тебе надо еще раз послушать песню просто. Это веселым для Чтобы тебя, да? увидеть. Вот, послушать и посмотреть песню. Увидеть. Увидеть песню. Увидеть Вот. смысл. Текст не... Все остальное как тоже в стиле Вивьен Морта 2000 там, какого года? Какого-то того года. Ну, 6. Ну, я 7 поставлю. Ну, вот мы где-то... Ну, сорян. Знаешь, не Вова Королев, ну, вот прошлый, не Фламинго, типа, ни разу. Да, не Калош за Канельсен. Ну, вот, да. Ні, ну і на саундтрек до свого життя, як я вже на початку сказала, не вийде. Будемо людей, це неправильно, якщо поставити. Справедливо. Так, наступний трек у нас Море Нуар, Флам Фаталь. Ой, Может, Фам море Фаталь. нуар? Я думаю, що Море Нуар. Я думаю, тут это по-русски, по-украински написано, поэтому тут написано море, типа море. Напишіть в коментарях, як море чи Фалафель. море. Фам-фаталь. Черно-белое море. Нуар, это ж черно-белое. Ну да, Нуар. да. Фам Ну, Фаталь. поэтому море, скорее всего. Море, нуар. Вряд ли Море. море. Это, ну, они аж слова любят. Там. 18 плюс! вот это Уберіть від екрану ваших Да, дітей. и тут море, Виталик, тут море. Може там хтось буде Это не топитися? море, это озеро на Петровке, по-моему. Не, без шуток. Хтось буде топитися. Смотри. Там траву курят. О боже. И в том ужасном озере она... На Петровке траву курят. Ну, да. Выключай. А ты... Клип, походу, дорогой. Кліп прям як фільм якийсь. Це що, Себе. скриптоніт чи Не, это не що? скриптонит, ну включи. Батя сказал, включи. Надо что переключить. Я футбол смотрю. При ротяку. Извини, пожалуйста. Мальчик красивий. Ну вот это точно саундтрек моей жизни. Ты вовсе не похожа на голос под этой кожей, но будто бы два прохожих везде мы в одном и том же. Пока тебя не путают, море ты не умоешь. Я сплю и все это сон, давится твое лицо. Твои иконы и копии, всюду копии. Это дорого. Ни за что не поверю. Так, є два об'явлення. Перше. Дорогі українські виконавці, Подписчики. будь ласка, можете завжди знімати отакі відоси, як Море Нуар, щоб я економила свій час і не дивилась серіали, і начебто подивилась 4 хвилини і вже така все, типу, я серіал увидела, мені хорошо. Друге. Шановні українські виконавці, мальчики красиві. Ну, звіть мене в свої кліпи. Все, об'явлення закончені. Тепер по поводу пісні. Что? Я молчу, сижу, чё? Мне кажется, это не песня, это музыкальное произведение. Вот, хорошо. Не, тут просто оно почему? Потому что там в клипе сюжет, остросюжетний кліп там, і поэтому тут було багато
таких непонятних розтягнутих по звуку, мелодій. по звуку это хорошо. Да, короче, таке що-то свіженьке. Ну все одно похоже на скриптонита, блін, іменно в плані. Вообще не похоже. Да, И вот я это. сейчас объясню, переведу ее Вот на эти. человеческий. Сейчас. У Скриптонита выходила песня «Вечеринка», Да. а потом он выпустил ее другую версию, которая действительно похожа на вот эту композицию. Наверное, я її чула. 100%, ты о ней говоришь. На саундтрек сразу скажу, что я бы «Мама звук». Нічого ж. Вот, поставил бы на саундтрек, что классно. Атмосфера читается очень классно. Даже без, наверное, видеоряда оно прям считывается. Прикольный речитатив, даже прикольные слова, прикольный саунд-дизайн, всякие фиксы прикольные. Что не прикольно? Но это действительно больше какая-то музыкальная, как ты сказал, Виталик? Музыкальное произведение. Произведение, это как-то не просто трек. Поэтому, 8, и я бы поставил саундтрек к своей жизни или что-то. Вообще саундтреком бы поставил. Ясненько. Я тоже ставлю 8, но с саундтреком, конечно, не, потому что... вы Слишком депрессивно. Да? Слишком депрессивные. Следующий наш трек «Ю-Ю Пузырьки». У неї вийшов альбом, який називається «Любов живет 3 трека», і там 3 трека. Красивая, Прикольно. кстати. Это очень концептуально, мені вже нравится. Не вижу смысла в твоем тупом протесте. Я ухожу, теряюсь, подавляю крик. Глубокий вдох, ныряю, пена в пузырьке. Я не знаю, как мы так стали далеки. Мы могли бы сделать мир совсем другим. Это музыка, когда ты приходишь в Мистер Кэт пьяный. Или водка-бар. Или водка-бар, и там типа на -1. Знаешь этот местяк на Подоле, Ну. Чик-Чирик? Не. Там, где рожи всем бьют. А пузатые хаты справа. Короче, чик-чирик дном, ми туди не ходимо, тому що пробивати этот льод. Мені вже ні на чому стоять. Но не осталось ничего, кроме музыки. Глубокий вдох, ныряю, пена в пузырьке. Я не знаю, как мы так стали далеки. Ой, слишком много так всего, такий клубняк, це такий, да, Мне аж кальянчиками запахло. Это не клубняк, это жлобняк. короче, такий попсовенький клубнячок. Блин, я на самом деле с такой концепцией «Любовь живет 3 трека», там все дела, я Другое думала, ожидала, ну да? мені хотілося чогось такого, необычного, не таке, як у всіх. Ну да, потанцювала б я під нього, ну так, щоб слушати, не слушала. А жизнь твоя, саундтрек фильма. Ну, кстати, вот для жизни, возможно, Пойдет. да. Тебе, наверное, да, кстати. Вот, да, возможно, дополнительный балл Ю-Ю я дам. Я тоже ожидал, что будет интереснее композиция, чем она оказалась. Но меня очень подкупил, прям я балл за это добавлю, вот этот хуковый момент повторяющихся слов перед вторым куплетом. И переход достаточно стандартный уже, где занизили вокал там, и поехали заново. То есть вот это хуковый классный момент. То есть как бы в принципе прикольно, все держится на 2 нотах, то есть бас там играет бум-бум, и так весь трек. ничего За вот эти 2 момента в самой композиции и за обложку с красивой девушкой я поставлю... Сколько там? Чего 3? 7. Я 7 ставлю. Ой, да, я тоже 7 и 1 балл. Но я не даю. поставлю как саундтрек моего життя, потому что оно Да какое-то чё, очень похоже. сильно веселое. Я в Мистер Хэте уже много лет не был, понимаешь? Я тут посчитала, и получается у нас конфуз номер 2. Опять, Знову таки, да. У нас другий випуск поспіль. 2 треки набрали однакову кількість балів по нашим суб'єктивним оцінкам. І це Кілабра Кроси і Маренуар Фам Фаталь.
Слушай, это сложно. Я вот не знаю, кого бы я из них на первое место поставил. Ну, я б, мабуть, поставила все-таки Море Нуар через те, що це, ну, хоч якось відрізняється від того, що ми зазвичай звикли чути в українській А я, наверное, музиці. не. А я бы за вот этого чувака. Ну, Э, от ми так і не дойдемо слушай. до ніякого Компромісу. компромісу. Да, тому дивіться, ми вже эту схему чуть-чуть проработали, я надеюсь, да? І опять же вам в ручки долю українських виконавців ми довіряємо. От, пожалуйста, вам 2 треки: Кілавра Кроси і Море Нуар Фам Фаталь. Хто був все ж таки краще? Кто хочет меня поддержать, то Килавра, а кто Карину хочет, то Море Нуар. ставим. Ні, слушайте, хто хоче підтримати тих виконавців, за яких ми ну за них чо, і ми ж- ставимо бали. Кто хочет поддержать Виталика, голосуйте за пузырь. Ти я тебе зараз спасла, тебе ніхто не хоче, бля, підтримати. Ми будемо підтримувати треки, а не нас. Тому давайте чекаємо в коментарях і все ж таки вирішуємо, хто краще. З вами була я, Каріна, И я, Лёша, тоже был. Анчоус. Кто хочет поддержать Виталика 41, 49, 21, 80. Карта.